Как вы себя почували первые дни после повернення? Первые дни после возвращения как бы не верилось, что я нахожусь дома. Как бы каждый день мне снилось, что я опять бегу куда-то с автоматом. Надо как бы идти в бой. Но как потом изо дня в день Уже начинаешь понемногу привыкать к гражданской жизни. И по концовке, ну, уже в нормальную жизнь стягиваешься, и, как бы, дом, семья, работа. Дальше все идет по накатанной, по нормальной жизни. Чого вам найбільше не вистачає у цивільному житті? В цивільному житті та ну, как бы, я не знаю. У меня в цивильном житии все есть, все прекрасно. Любящая жена, любящий сын, в конце концов собака и все, что я люблю, у меня все есть. Так что, как бы, мира не высточая. Вот чего, да. Хочется, чтобы быстрее закончилась эта проклятущая война. И все люди занялись своими наболевшими вопросами и житейскими, там, жизнью своей вот такое. Что стало для вас наибольшей ценностью после військового досвіду? Ну, после военного досвіду э, семья, конечно, стала э, как бы до войны. Я думал, что это всегда будет вечно, всегда все будет с тобой. А на войне я понял, что в любой момент ты можешь остаться без семьи. Потому что и Запорожье наши обстреливали, и переживаешь там на Донечине, что сам можешь не вернуться в один прекрасный момент. И в некоторых семьях также и произошло, что жены не дождали своих мужей и вот всего такого. Так что, ну, самое большее, я рад, что я сохранил свою жизнь и моя семья вся в полном составе, целая, живая, жизнерадостная, как бы все отлично. Uh, ну а если uh, что, на тему там побратимы, в твоих что да, тих, да, тих, да, да, вот, да, вот мои побратимы это, конечно же, моя сейчас неотъемлемая часть жизни. Есть ребята, которые тоже комиссованы по ранениям, так как и я. Мы с ними перезваниваемся, узнаем, кто как устроился, кто как живет. Ну, есть ребята, которые там потеряли конечности, тоже узнаем, как там, ну, не забыли ли про них, там занимаются реабилитацией всем этим. Тех пацанов, которых я встретил там на передке, это такая огромная моя семья, которую я в жизни не смогу уже вычеркнуть. Это просто... Моя огромная семья, я их очень люблю, уважаю. Ну, и они мне отвечают взаимностью. Я хоть помог вам браку и вид вашего близкого оточиня та с Ну, когда я там был, мне мое оточення очень хорошо помогала и мне присылали все от тепловизора до как бы форма там превращалась. Ну то, дырялось, ну, то протиралось, то там что угодно с ней происходило. И мне мое точение очень помогло. Как бы я ни в чем в армии не нуждался. Только в подаче патронов и все. И как бы у меня вопросов нету к моему подточенную с испыльству, огромная уважуха, и как бы я очень рад, что за жизнь свою я нажил таких хороших людей. А сейчас какая-то помощь, чего-то вам бракует, вот сам сейчас, когда вы повернулись? Нет, мне ничего сейчас не надо, а вот я повторюсь, что есть побратимы, которые именно стали инвалидами, ну я как бы сам инвалид второй группы, но хожу ногами, беру руками, и все у меня получается. А есть такие, которым вот, э, потребна допомога именно Суспильства потому что не все как бы живут одинаково, у кого-то нет родственников, которые не могут помочь. И вот им надо допомога, любая от протезов э, после люди, которые побывали на войне, я знаю точно, что которых, которым возвращается во сне война каждый день. Мне тоже она периодически снится. Но я это все переборол. А вот люди, которые сходят понемножку с ума, я знаю, что лучшая реабилитация это путешествие. И вот люди, которые в этом нуждаются, надо делать какие-то им путешествия, там, чтобы они ну, побольше мира посмотрели, поездили, и чтобы и эти фобии сами уйдут от них. И навпаки, какие проявы уваги и допомоги вы вважаете надмирными и непотребными для вас? Я вообще как бы не считаю, что надо это афишировать и там, чтобы кто-то за тобой бегал, кланялся перед тобой и там проявлял какие-то к тебе непонятные вот эти вот не надо этого ничего вообще надо человек пошел считая нужным повоевал как бы вот комиссовали по ранению пришел и все я как бы я и был гражданским человеком и хочу им остаться а вот это вот ну то что мне положено там участника боевых действий Вот там дали мені то, що мені положено. А всякі, ну мені більше нічого не треба, кроме того, що что, что мені должна держава. Все, як как бы отак. Вот Дякую за розмову. Да. Обращайтесь, всі ради. На все добре. До побачення. Як ви себе почували перші дні після повернення додому? Ну, повернення додому що у нас не відбувалося, у нас була тільки э, відпустка. От. Ну, в принципі, я себе почуваю нормально. Я задоволений, що я повертаюся в мирне життя, в цивільне, те, що я бачу, що люди ходять на роботу, от. що працюють кафе, ресторани. Ну, я, наприклад, для себе розумію, що ми, в принципі, за це і воюємо, щоб наші родини, наші діти, наші дружини могли зараз відчувати себе захищеними в безпеці. Дякую. Чого вам найбільше не вистачає у цивільному житті? Ну, на даний момент мені не вистачає. Бракує часу зі своєю родиною, зі своєю дитиною. Це найбільше, чому мені бракує. Що стало для вас найбільшою цінністю після військового досвіду? Ну, або під час військового досвіду? Найбільшою цінністю стало, ну, мабуть, відношення до людей. Бо після родини це, мабуть, наступні люди, з якими ти проводиш настільки багато часу, настільки тісно спілкуєшся, От, вам приходиться. Приживатися, притиратися, звикати. Ну, як з дружиною на початку відносин. Ну, тобто <зивити> тобто то, то, то ваші побратими, да, з якими да, ви да, проходити да, служба. Да, да. Ну, типу, відношення до людей постійно ну, налагодження контактів, і так, і, і так далі. І так далі. Якої допомоги вам бракує від вашого близького оточення та суспільства? Та, в принципі, нема такого, щоб чогось бракувало. Мені всього вистачає. І навпаки, які прояви уваги та допомоги ви вважаєте надмірними та непотрібними для себе? А, ну, я толерантно до цього відношусь. Якщо людина проявляє якусь увагу, ну вона проявляє, як її вміє. От ну, я на це зреагую, скажу дякую. І все. Дякую. Все.